Я вас всех приветствую, и сейчас хочу поделиться своим отзывом, своим опытом про хемохим. Полгода я мучилась сухим кашлем, прошла много обследований, и осенью, сдав спирометрию и другие анализы, мне поставили диагноз астма, прописали ингаляторы, таблетки, и сказали потом пересдать анализы, прийти по новой к терапевту, и мне дадут направление к пульмонологу, потому что в Москве с таким диагнозом лекарства выдают бесплатно. Я не стала покупать никаких ингаляторов, это был декабрь месяц, праздник. Купила сразу сет, 4 упаковки и стала его принимать. Где-то месяца через 2 мне муж сказал, смотрю, что ты ночами перестала кашлять, по ночам пропал кашель. Я отвлеклась и даже не заметила, насколько я стала себя хорошо чувствовать и перестала задыхаться, перестала подкашливать во время разговора, как вы сейчас слышите. Я вообще забыла, можно сказать, про кашель. В общем, пила я хемохим по 2 пакетика в день, как написано в инструкции. И таким образом я пила хемохим декабрь, январь, февраль, март, 4 месяца ровно. И в апреле месяце я еще пила, 1 месяц я пропила красный женьшень. Но уже в апреле месяце я очень хорошо себя чувствовала, вспомнила про этот диагноз, думаю, нужно мне опять обследоваться. Я поехала к терапевту, мне опять дали направление на спирометрию, на другие анализы. И вот в мае месяце мне сказали, что у меня нет заболеваний, нет астмы. И врач меня похвалила, сказала, вот что значит вовремя начать лечение, пить все препараты. Спросила, каким ингалятором я пользовалась, и я ей сказала, вы не поверите, я пользовалась только БАДами. И она сказала, что с такими анализами никакой пульмонолог мне не подтвердит мой диагноз, астма, и, конечно, мне не будут выдавать эти лекарства, чему я очень сильно обрадовалась. Лучше я буду за свои деньги покупать вот это, не нужно мне бесплатные препараты от государства и иметь такой диагноз. В общем, я безумно счастлива, и вот это мой личный опыт. И да, у меня была побочка. Побочным явлением явилось то, что у меня уже где-то на 2-м месяце стали очень беленькие, гладенькие локти, когда с 10 класса они у меня имели такие темные пятна и шелушились. И также зажили пятки, папилломы стали пропадать. Вот такая побочка. Чудеса да и только. Я хочу сказать, что наше здоровье в наших руках.